Короче, сел я на дизель-поезд, первый раз такой в жизни, никогда не ездил. От Самары до Култубанки, до Бузулукского Бора, до национального парка. Потом выйду, покажу, там ведет односекционный тепловоз. 2Т какой-то. Может 116 даже. Выйду, покажу. Короче, один вагон. Такой вот. И тепловоз впереди. Дизель, электропоезд. Ехать около 3 часов. Думал, электричка обычная будет. А тут дизель-поезд. Он задымил тепловоз. Казалось, дизель-поезда ездят до каких-нибудь дальних, забытых маршрутах, районах. Поход у меня планируется 5-дневный. Соответственно, про него будут отдельные серии. Это про непосредственную поездку, как выяснилось, на дизель-поезде. О, классно, локомотивы, ЧС. Такие старенькие стоят. Что может быть прекраснее? Только другие старенькие локомотивы. Выцветшие, красотища. Старички поездили, попутешествовали. Повторюсь, это Самара. Новенькие локомотивы. Те в запасе были, ЧС, старенькие, видимо. Такие креслица. Мягенькие, интересные. Я сейчас не стал просто снимать на ЖД вокзале локомотив, а то придерутся, что снимаешь. А там уже выйду на станции, можно. Ухожу же. Так что сниму на выходе тепловоз односекционный. Так что смотрите до конца. Просто бывает придираются на вокзалах, типа нельзя снимать, говорят. Поэтому я не снимаю. МЧС.
у нас поселок Шмидта. Запанской. А это микрорайон Южный город. Это река Самара. Вот Южный город. А там Волгарь, видно. Вдали, правее. Новокуйбышев в той же стороне. Заводское шоссе. Тут кресло даже регулируется, спинка. Удобнее, чем в ласточке. Кировский рынок. Район Юный городок. Если ехать в Жигулевское море, было нужно направо свернуть где-то. Вон туда вон. И вот она идет по верху как раз до Жигулевского моря. А мы прямо поехали.
нас река Самара, по-видимому. Что может быть прекраснее грузовых вагонов? Станция Кинель. Огромная узловая станция союзного масштаба, как раньше сказали вам. Сейчас федерального масштаба. Вагон он стоит старенький, разрушенный, зеленый. Слышно разгон дизеля. Столько полевых растений тут. Вдоль железной дороги. Как в походе прям. Вот уже и сосны пошли.
Я, да. Мне пакеты даже не. Спасибо. До свидания. До свидания. Вот на таком поезде я приехал. Т-10У. В личном вагоне приехал. Вот станция Колтубанка. Бузулук-Самара. Одновагонный поезд.